Сегодня я подготовила 10 причин, по которым пары расходятся. Обычно это не просто они встретились, а потом решили, что не подходят друг другу и разошлись, а это именно камни преткновения, когда происходят ссоры, когда они, как кажется, происходят на пустом месте. И сегодня мы будем говорить не о терапевтических моментах, а о таких, скажем так, неявных. Несколько я перечислила уже в посту к этому эфиру. Это у нас будут финансовые, да, проблемы, финансовые нестыковки, почему пары расходятся, финансовые, религиозные, культурные. Я назову сейчас все сразу, и мы сможем про каждого поговорить немножко. Сексуальные, бытовые ссоры, возрастные, ценностные и культурные, как еда, да, такие культурные привычки. И сейчас мы остановимся по немногу. Самые популярные из того, что я видела, что я знаю, это финансовые. То есть пары расходятся, потому что женщину не удовлетворяет ее финансовое положение. Да, кто может что сказать по этому поводу, кто сталкивался с такой проблемой, когда пара расходится именно потому, что муж не зарабатывает, или я еще видела, муж уходит, потому что жена имеет все время к нему претензии, что он зарабатывает недостаточно. Кто видел такие разрывы, напишите или поставьте плюсики, чтобы я видела, что вы со мной в диалоге. Так, есть? Угу. Итак, финансовое. Здесь хочется поговорить о нескольких составляющих финансового вопроса. Когда девушка выбирает партнера, да, первый вопрос, который может быть, это она сразу же встречает мужчину, который зарабатывает меньше, чем ей бы хотелось. То есть это когда на самом первом этапе это происходит, да, когда он изначально не того статуса, который ей бы хотелось. И она все равно, несмотря ни на что, начинает с ним строить взаимоотношения. Надеюсь, что это как-то улучшится, что, послушав какие-то женские, возможно, тренинги, что женщина влияет, сейчас она его вырастет, сейчас она его напитает своей энергией, с ним что-то произойдет. Это очень редкая история, на самом деле. Такие случаи случаются, и мы о них знаем, мы читаем о них в газетах, но в целом мужчина, он уже что-то с собой себе представляет. Да? К 18 годам мы уже видим, что он себя представляет, мы видим его амбиции, мы видим его энергетику, и к 30 годам уже понятно, куда ему двигаться дальше. Хотя есть у нас истории там, того же создателя Макдональдса, когда это произошло в 52 года, но это больше редкость, знаете, исключение из правила, нежели правило. То есть, в принципе, изначально женщина может обратить внимание на финансовое положение мужчины, на его реализацию, да, с пониманием того, что, ну, вот это та первая ступенька, и дальше они уже смогут двигаться дальше, и, конечно, предполагается, что с вами с ним будет рост, но не всегда. То есть мужчина, он, в принципе, не так быстро меняется, как женщина, он является по своей природе более статичным, и когда вы его встречаете, вы уже видите какой-то определенный набор, из которого, ну, исходит, какой он будет дальше, да, какие у него амбиции, какие у него цели в этой жизни, то есть те вопросы, которые вы уже можете задавать. На самом деле разрывы происходят часто не с самого начала, то есть женщина-то часто выбирает достойного мужчину себе, потом какое-то время поживя с ним вместе, у него будет все хорошо, а потом, например, рождается ребенок, как я это видела, или еще где-то, да, доходы у него падают, и он больше не может зарабатывать те деньги, которые были раньше. Ее это не устраивает, они расходятся. Ну, самый такой обычный, банальный вопрос. И это первая такая почва, ну, первая такая проблема, и это действительно большая проблема, с которой сталкиваются девочки и приходят в дальнейшем на консультации. Что мы видим? Что, например, с рождением, да, что-то было причиной. Если изначально он был успешный, если изначально он зарабатывал те деньги, которые ей хотелось бы, а потом что-то произошло, он где-то поломался, да, или вы где-то поломались, то есть что-то произошло, и здесь я предлагаю не разрывать отношения, я всегда предлагаю поработать с этим вопросом, что же случилось, да, что поломалось такого, что вчера он зарабатывал деньги, а сегодня уже нет. Да? И часто эти истории, когда рождается ребенок, то есть когда ребенок рождается, он ретравматизирует все какие-то наши детские части, наши детские истории, проблемы, и, соответственно, это
дает очень сильный отток энергии, и мы можем это увидеть в деньгах. Да, что сразу же мы видим обратную связь в виде денег, что с нами происходит сегодня, что с нашей энергией, где мы сегодня, какую травму мы обслуживаем и так далее. То есть вот если вы выбрали первый вариант, да, вы изначально выбрали не того мужчину, не с тем финансовым потоком, который бы вам хотелось, тогда нужно посмотреть, почему, зачем, на какую сторону он привлекся, зачем вы его выбрали, и с этим поработать. Или если же с ним было все в порядке, и потом где-то он поломался, это тоже имеет смысл с этим что-то делать. Не разворачиваться, не уходить, не найти себе какого-то получше, да, хотя, возможно, после какой-то работы вы, может быть, и захотите уйти, но важно отработать этот вопрос, где он с вами поломался, почему он раньше зарабатывал, а теперь нет. Понимаете, о чем я говорю? Отзывается вам или нет, девчонки? Привет, кто присоединяется. Сегодня эфир о взаимоотношениях. То есть еще то, на что стоит обратить внимание, как вообще он относится к деньгам. Да? Если мы говорим в паре, то, что я видела, например, для нее является, мы уже переходим к ценностям, да? Для нее является деньги – это ценность, а мужчина говорит, деньги – это грязь, ты на них помешана. Да, и мы здесь уже видим, деньги являются такой на самом деле большой частью жизни нашей сегодня, и наши отношения, которые у нас есть к деньгам, наши отношения, которые есть к работе, оно должно каким-то пазликом совпасть с его отношением с деньгами. Если здесь у нас интересы расходятся, то, скорее всего, если это такая огромная часть жизни, деньги, да, если вы здесь относитесь к ним совершенно по-разному, у вас другая ценность совершенно, то ничего не выйдет. Где-то у меня был эфир о законах долгосрочных отношений, и там тоже должны совпасть ценности у вас обязательно. То есть то, что для вас интересно, как это понять, какие у вас ценности? Я предлагаю сделать упражнение, сесть и выписать, что для вас по-настоящему важно, как вы по-настоящему относитесь к деньгам. То есть нужно понимать, как это у вас устроено, и только после этого, как вы точно понимаете себя, из чего вы состоите, как вы относитесь к деньгам, что вы хотите от взаимоотношениях, что вы хотите от этой жизни, какие у вас цели в жизни. Исходя из этого, вы можете уже встретить партнера или как-то взаимодействовать с тем партнером, который есть сегодня, чтобы направить вашу энергию, его и вашу, в какое-то одно общее русло. Да, когда вы хотите дом, но молчите об этом, а он хочет там офис, например, и тоже молчит об этом, у вас все никак не стыкуется. Когда вы вместе расставите приоритеты, соответственно, у пары общее поле, да, вы взаимодействуете вместе, и тогда вашей энергии хватит и на офис, и на дом, и на все остальное. Но имеет смысл это обсуждать, да, понять, что бы вам хотелось. Мне сейчас не хочется грузить вот соционикой, что можно определить свой социотип и тогда понять свои ценности, что вы хотите от мира, но это тоже есть один из очень классных инструментов, как вы можете понять себя. Пока что я предлагаю хотя бы сесть с листиками, выписать, кто вы такая, из чего вы состоите, какие у вас есть интересы сегодня в жизни. И, возможно, сегодня будет для вас открытие, что они совпадают с тем, что есть у вашего мужчины. Или если мужчины пока нет, вы хотя бы будете приблизительно понимать, какие вопросы ему задавать, да, и что слушать. То есть я видела разрыв этих взаимоотношений, когда она нацелена на деньги, а он говорит, деньги это не ценность. Понимаете, и деньги это большая сфера, вокруг которой очень много сегодня тренингов, очень много терапий каких-то построено и так далее, вокруг которых очень много зашито вопросов ваших. То есть работая с деньгами, мы работаем на самом деле и с отношениями с мамой, и с папой, и с внутренним ребенком и так далее. Понимаете, о чем я говорю? То есть нужно понимать, какие у вас взаимоотношения с деньгами и насколько это совпадает. Потому что если отношение к деньгам разное, это будет проблема. В дальнейшем в отношениях возможны проблемы. Если вначале все отлично, он был щедр и заботился, а потом начал расслабляться и пытаться отпускать мои потребности, чтобы не напрягаться самому. То есть вначале уделял внимание, а потом не уделял. То есть об этом, Ирочка, напиши какой-то пример, пожалуйста. Да, чтобы мы могли обсудить это более детально, потому что, наверное, с этим другие девчонки тоже сталкивались. Что другое вы можете посмотреть еще касательно денег? Это кастовость, как есть у индусов, да, из какой семьи он произошел. И из этого вы можете увидеть, что возможно столкнуться с какой-то проблемой. Например, ваши родители из деревни, и всю жизнь они зарабатывали на деньги руками.
да, то есть что-то делали, что-то производили, и вы уже первые, кто уехали в город, например, закончили университет, первая в семье, да, кто закончил университет и кто сегодня уже не работает руками, или там дочка домработницы, например, то есть есть у меня такие клиенты, и так далее. То есть вы первые, кто наконец-то, ну, немножко выбился на какой-то следующий уровень, да, если мы возьмем просто касты, вы помните в Индии, просто самый простой пример, да, вначале люди, которые работают руками, потом люди, которые работают уже, там, по-моему, дальше идут торговцы, да, которые уже работают немножко головой, которые начинают торговать, потом идут воины, потом мудрецы. То есть вот такие 4 касты. И вы можете понимать, откуда вы происходите. И кастовость, она поэтому так долго и держится в Индии, что в браке, если вы происходите из одной и той же касты, это исключает изначально очень много конфликтов, потому что если для вас вот, ну, работа руками это большая ценность, а он, например, уже из торговли, он уже бизнесмен, и мы тогда видим эти сказки, когда принц женился на Золушке. Но что было дальше с этой Золушкой и с этим принцем, никто не знает, сколько они потом поссорились, что она вытерла пол, а он наляпал, например, или еще что-то в этом роде, понимаете? То есть сколько мы видим потом этих конфликтов, которые в сказках не видны. Когда я не говорю, что не нужно выходить замуж за принца ни в коем случае, просто вы должны быть готовы, что у вас будет разная позиция взглядов на все, кардинально на все. То есть мужчины, которые, например, как у меня, у клиента, он сын министра, а она дочь, ну, простых ремесленников. И взгляды на жизнь очень сильно разнятся. Но плюс в том, почему их брак до сих пор есть, потому что у нее был ресурс, ну, быстро подучиться, то есть он ее зачем-то потянул, у нее было большое количество энергии, да, большое количество ресурсов, и она быстро всему научилась. По-другому смотреть на деньги, да, ставить какие-то таблицы, по-другому взаимодействовать прежде всего с деньгами, потому что то, как взаимодействуют с деньгами люди, которые работают на базаре, то, как взаимодействуют, ну, на уровне министров, это совершенно два разных взгляда вообще, можете это понимать, да? И это первые конфликты, которые были, что она не так тратит деньги, она не так распоряжается этими деньгами. Это все, конечно, этот конфликт, он решается, во-первых, полем, да, на уровне расстановки, во-вторых, это можно проговаривать и этому обучиться, то есть это тот навык, которого нет у нее в роду, но который есть у него, и она может этому научиться. Точно так может быть и наоборот, что он из простых людей, а она уже, ну, каких-то более высокоранговых. Вот, соответственно, другой взгляд. Так, Ирочка, читаю, что пишешь. Да, например, хорошие подарки, поездки, оплата продуктов, финансов. Потом, как начали вместе жить, сразу расслабился. И что ты с этим делала? Когда начали жить, он сразу расслабился. Я хочу сказать, что после первого секса мужчины все расслабляются автоматически. То есть завоевание произошло. Дальше они расслабляются. Если твоя энергия ценная, если ты умеешь управлять своей сексуальностью, своей энергией, то в дальнейшем, ну, он хочет этим пользоваться дальше, то есть он хочет иметь доступ, и поэтому не прекращаются подарки, не прекращаются ресурсы. Пользуясь случаем и твоим вопросом, хочу сказать, что с 10 по 16 мая будет грандиозное событие в инфобизнесе, это Love Fest. Это фестиваль, очень крутой фестиваль Евгения Дейнека. Он делает на сегодняшний день лучшие фестивали, которые я видела, и на котором мне выпала честь участвовать, потому что спикеры, которые там есть, это одни из лучших, самых дорогостоящих. Но на его фестивале вы получите бесплатные мастер-классы по крутым темам и именно по темам взаимоотношений. Да, то есть каждый из спикеров даст двухчасовой мастер-класс. Мой мастер-класс будет в субботу, 15 числа, в 16:00 по Киеву и Москве, и там будет как раз 2 часа на тему сексуальности. Приходите, чтобы научиться, как этим пользоваться в отношениях. Да, как можно увеличить энергию. И увеличить, Лили, очень просто. Нужно понять, где ты ее теряешь. То есть нам всем от природы дана, ну, какая-то энергия. Да, кому-то 3 литра, мы видим это сразу друг между другами, женщинами, да, что кому-то дано 3 литра энергии, кому-то 1 литр энергии. Мы сразу девочками это все быстро сканируем, у кого сколько энергии. И вопрос в том, как быстро ты ее растратишь. Кто-то, знаете, к 18 годам уже свои 3 литра использовал, а кто-то, ну, до 60 свой литр экономненько расходует. Чух-чух-чух-чух. То есть и
Моя бабушка говорила, что это на украинском она говорила, это зроблено, а это не зроблено. То есть это много поработала в своей жизни и растратилась. Да, и мы видим тогда вот эти работы, соковыжимальные компании, которые высасывают прямо, где люди очень сильно энергозатратно работают, это огромные мегаполисы, да, та же Coca-Cola, ну, такие огромные компании, где очень-очень-очень много правил, очень жесткие вопросы, когда женщина там работает, да и мужчина, они быстро выдыхаются, хотя там высокая зарплата, понимаете? То есть, или она где-то в каких-то историях своих детских еще выдохлась. Привет, Анечка. То есть, нужно понимать, где она растрачивается, эта энергия. Она растрачивается на работе на начальника, и поэтому я никак не могу выйти замуж. Или она растрачивается где-то до сих пор на маму. И самое частое, ну, наверное, 70% на консультациях я вижу, что вся энергия жизни идет на маму. То есть мама в детстве не справлялась, когда ты была маленькая, мама не справлялась, ты взяла на себя, ну, очень непосильную ношу справляться, стать ей мамой. Я об этом много пишу, много рассказываю. То есть, если ты сегодня мама, и у тебя есть ребенок, твоя мама, твоя энергия идет просто в черную трубу. Соответственно, сегодня эта женщина пустая. То есть, когда записываю, ну, большинство случаев, когда записываются на консультацию, там, хочу выйти замуж или построить классные взаимоотношения, записываются женщины, у которых там ничего нету. Ну, внутри пусто, все слилось на маму, папу, на пьющих родителей, на бьющих родителей. То есть, там слилось на все эти истории. Если ты проходишь какую-то терапию, если ты исцеляешь эти все истории, у тебя, соответственно, ты из этих травм забираешь очень много энергии. Соответственно, мы видим женщин, ну, которые справляются со своей жизнью, что бы там ни было. Сегодня же, наконец-то, не могу сказать, что это тренд, но сегодня есть целая волна, когда женщины говорят о том, что с ними происходило, да, о каких-то сексуальных травмах. Вот Ани Лорак из последнего, что я смотрела, то есть понятно, что Мадонна об этом давно говорит, да, то есть они, ну, с этим работают, они забирают оттуда всю свою энергию, и они несут ее дальше. Если мы возьмем Мадонну, у нее там контейнер этой энергии, но ее и много потрясло, да, но она, энергия жизни очень большая, она пошла дальше, она не остановилась в тех залипших травмах, да, в том насилии, где она была, или в тех ужасных условиях, где она жила. То есть она смогла это пойти дальше. Энергия идет, Надя пишет, на внутренние противоречия, трудно принимать решения, делать выбор. Смотри, это опять о том же. Да, если мы сегодня наткнулись на эту энергию, опять-таки, 15 числа я сделаю целых 2 часа про энергию, приходите обязательно поработать, и практики будут, и все. И, ну, круто, там огромное количество человек, то есть многое, ну, кто приходит на эти эфиры, многое происходит просто на групповой динамике даже. И, соответственно, если мы говорим про внутренние противоречия, когда ты не можешь сделать выбор, как ты не можешь сделать выбор? То есть ты не можешь сделать выбор, когда ты не в контакте сама с собой. Когда я в контакте с собой, я четко знаю, я сейчас хочу мороженое или салат. Да, я четко понимаю, мне сейчас надо на пробежку или лечь полежать, когда у меня есть контакт с самой собой. Когда у меня контакта нету, я вообще не понимаю, это мужчина мне нравится, не нравится, я хочу с ним секса, не хочу с ним секса, я хочу с ним отношения, не хочу, что я вообще хочу. И мы тогда ходим и говорим, я не знаю, что я хочу, потому что если мы возьмем любую среднестатическую женщину, которая знает, чего она хочет, она уже давным-давно там. Понимаете, если я 18 лет понимала, во сколько я выйду замуж, то я уже, ну, к тому возрасту, к которому я собиралась это сделать, я уже была там. Я понимала, за кого я хочу, что я хочу в этой жизни. То есть, когда вы понимаете, что вы хотите, вы уже там. Потому что вся энергия туда направлена, потому что ваше божественное только то и делает, что ждет, чтобы исполнить ваши желания и так далее. Но если ты не знаешь, что ты хочешь, а почему ты не знаешь? Потому что нету контакта. И тогда, когда ты придешь на консультацию, я спрошу, где ты потеряла этот контакт, ты можешь посмотреть, где ты потеряла контакт с самой собой, где твои чувства были обесценены, да, ну и так далее. То есть это все ты находишь в терапевтической своей работе. Ты находишь, где потерян этот контакт, соединяешься с самой собой, дальше ты уже всегда знаешь, чего ты хочешь. Нет контакта с собой, да. То есть если бы он был, то у тебя нету вопросов. Есть даже, я помню, какая-то целая волна была. Девчонки, я этим не занималась, но они говорили, сейчас я отрабатываю новый навык, слушать свое тело. Я подхожу, например, в ресторане, смотрю на меню и чувствую, на что у меня тело откликается. То есть настолько этот навык утерян, что его надо сегодня нарабатывать, ну, заново. Понимаете? То есть можно вот таким идти долгим путем, слушать по меню, что ты хочешь, да, начать с малого. Там тело говорит да, ну, шоколадное мороженое, что я чувствую. Сливочное мороженое, что я чувствую. То есть можно наработать таким, а можно просто зайти в ту травму, где там случился с тобой трэш, где ты потеряла контакт с самой собой, где тебе было так плохо. То есть зайти, это все отодрать, выдрать, забрать, сложить, исцелить, и все. И дальше тебе уже не надо вот эти пляски с мороженым. Понимаете, о чем я говорю?
Мы немножко отвлеклись. Давайте дальше. Религиозные и культурные ценности. Да, это тот такой большой камень преткновения, который, с одной стороны, кажется очевидным, потому что если мусульманин женится на христианке, очевидно, что у них сейчас начнется, сейчас или она должна принять мусульманство, как это принято, да, и у нее начнутся какие-то вопросы, или у них будут здесь какие-то трения, потому что родятся дети в паре, что с этим делать дальше. То есть мы понимаем, что есть вот такие вопросы культурные, но тем не менее они всегда разрешимы. Интересно смотреть, зачем эта пара создана, да, если у них разная культура, разная религия, если у них совершенно, например, из разных стран, когда мы видим девчонки, у меня много подруг, они вышли замуж за иностранцев, да, интересно посмотреть, зачем эта пара таким образом переплелась, почему он у себя на родине не нашел достойную женщину, ему нужна была, хотя таких было много, ему нужна была вот именно вот та с Украины, или вот та из России, да, вот именно это ему была нужна. То есть или на тайке именно ему надо было жениться, да, о чем этот брак? То есть там может быть очень много конфликтов, если не видеть вот этой цели родовой, потому что на самом деле одна есть из теорий, что мы выходим замуж или строим отношения не только самостоятельно, что у нас внутри на уровне ДНК работают все наши предки, и нам кто-то нужен, мы привлекаем свою родовую систему, обязательно того, через которого будет выражен тот опыт, который есть заблокирован. Да, и, например, если у нас заблокирована женская сила, да, и у нас привыкло, что женщины все покорны, тогда мы видим этого мужчину, который женится просто на какой-то амазонке из Крыма. Знаете, какие там девчонки в Крыму? Или в Одессе, на одесситке, я видела эту историю. То есть в Одессе женщины для меня лично максимально раскрепощенные. Они большую часть сезона ходят в одних шортах, майках или в купальниках. То есть они максимально сексуально раскрепощенные, они раскрепощены физически. Они привыкли, что они хозяйки себе сами, да, такая вот рыбачка Соня. Сама рыбку наловила, сама пожарила, сама ее съела. Да, и вот тут вот он, привыкший к женщинам, которые покорны, он женится на такой, да, которая вот хозяйка сама себе, вот такой, на такой кошке. Да, это то, что в его роду было заблокировано, что, вот такой быть нельзя. И род получает такое исцеление в этом месте. Понимаете, о чем я говорю? То есть будут конфликты, если не посмотреть, зачем это все, да, зачем ты выбрала себе такого другого мужчину совершенно, не мальчишек со своего двора, потому что если мы выбираем мальчишку со своего двора, или со своего класса, это максимально гармоничное взаимоотношение без конфликтов, потому что вы выросли на одних учебниках, выучились, вы выучились на одних и тех же ценностях. У вас точно так же в квартире жарят картошку, как жарят у него картошку, понимаете, с лучком, с чесночком и так далее. То есть у вас все то же самое, у вас очень мало есть вопросов для конфликтов, понимаете. То есть у вас те же ценности, все то же самое привито, культурные какие-то. Вот я вижу, например, у меня муж из Макеевки, и у нас есть много пар, которые тоже из Макеевки. Там же вот этот шахтерский дух, какие-то праздники, то есть есть что-то, чего я лишена здесь, родясь в центральной Украине, а не на востоке, что есть они. То есть очень много точечек у них соприкосновения в паре, да, очень много каких-то шуточек своих шахтерских, еще чего-то. Есть какие-то песни, какие-то праздники. Тихий звук. А ну-ка, а сейчас слышно, Анечка, спасибо, что пишешь. Сейчас слышно? Угу, спасибо, девчонки. Прием. То есть есть очень много соприкосновений каких-то, и мы их лишены, когда строим отношения совершенно с другим мужчиной, да, у которого другая среда обитания, я бы так сказала, потому что мы все понимаем, что человек, который вырос в горах, да, он другой, чем тот, который вырос у моря, да, а у них немножко характер разный, немножко разное поведение, разные привычки, они по-разному ходят, понимаете, там походка другая, все по-другому. Угу, спасибо. Так, окей. Слышно? Напишите меня, кто на Фейсбуке смотрит, пожалуйста. Угу. Спасибо, девочки. Итак, здесь ясно. Следующее, что из этого следует, из культурного, это еда. То есть еда, на самом деле, мы недооцениваем вообще этот культ еды, который есть в некоторых семьях. Да, насколько это для кого-то важно. Потому что здесь важно не просто, что ты ешь, какие блюда, как
женщины, которые там приезжают сюда из Таиланда, еще откуда, как они начинают учиться варить этот борщ, понимаете, потому что так варила его мама. Или если мы, девчонки, переезжаем куда-то, мы научаемся делать суши и еще какие-то совершенно другие блюда. С чем это связано? То есть связано не только само блюдо, сам культ еды, то, что принято, да, и ты, например, не умеешь этого готовить или не хочешь, а связано, кто занимался, в принципе, едой, да, кто диктовал правила, что мы будем кушать, как мы будем кушать. Здесь мы видим конфликты, на которых рассыпаются пары, да, только не смейтесь сейчас, но я не знаю несколько пар, которые рассыпались на еде. Это очень для меня была, скажем так, шоковая история, потому что я не знала, что это, оказывается, такая большая ценность. Потом я читала своих коллег, психоаналитиков, и они очень много этому на самом деле уделяют внимание. Здесь внимание. Каким образом? То есть, например, есть семья, где всю жизнь мама решала, что они будут кушать, где было принято готовить наваристое, где мужчины должны есть мясо, понимаете этот культ, да? Где это принято. И есть следующая семья, да, и девочка выросла из такой семьи, где принято, что женщина решает вопрос еды, да, что она наготавливает, что это много, вкусно, сытно, жирно, и так принято. И она выходит замуж за мужчину, и в его семье мужчина решал, что они будут кушать. И сегодня этот мужчина решает, что они будут веганы. Представляете? То есть насколько ей сложно в ее понимании там внутри, и это подсознательно, то есть визуально этого не видно, но когда ты работаешь в терапии, это видно, что у нее внутри есть понимание, что мужчина, достойный мужчина, он ест мясо, то есть у нее вот это в голове вдолблено с самого детства. И вот она взрослая, вышла замуж, а ее мужчина мясо не ест. Да, и у нее здесь конфликт, то есть она ему котлеты, он говорит не буду, она ему пирожки с мясом, он говорит не буду. То есть, и это оказывается большой конфликт. Следующая история, которая есть у меня, и здесь было тоже про разность ценностей в том числе, что я говорю, почему вы поссорились? Она говорит, он не ест мою еду, то есть он не ест мои завтраки. Она ему там встает в 6 утра, наготавливает, а он говорит, а у меня встреча в 7:30 сегодня, очень важное утра, я не буду кушать завтраки, вообще я кушать сегодня не буду, то есть для него еда это в принципе не ценность. Это самое первое, то, на чем разрушился брак, что он не ест ту еду, которую она готовит, а для нее, ну, в принципе, я не могу сказать, что цель жизни, но огромный кусок сферы ее жизни это готовить. Да, это готовить вкусно, она готовит в офис, всех кормит. То есть, когда я была беременна, это моя подруга, она привозила мне еду постоянно. То есть для этого человека важно кормить. И вот она встречает мужа, для которого это не важно. Конечно, мы с точки зрения терапии можем посмотреть, на что он пришел, да, что он там, что заблокировано у них в родовой системе. То есть мы можем это все сегодня изучать. Но факт остается фактом, ну, то есть это то, на чем семья разлетелась, по сути. Кто сталкивался вообще с разностью вот в еде? Я могу сказать свой опыт, у меня муж ест простую качественную еду, мне в этом месте повезло, то есть мне не надо выготавливать 100-500 соусов, он практически всегда доволен, но тот вопрос, что он, например, вечером, ну, не переедает, там есть какие-то, то есть он лучше следит за своим питанием, за своей фигурой, нежели я, и здесь у меня все время, знаете, для меня это такой риск и вызов, как когда-то говорил, то есть для меня здесь всегда вызов, что нужно, как раз заговорили, что нужно, ну, больше за собой следить, что нужно немножко меньше кушать или немного лучше еду и так далее, да, то есть витамины, микроэлементы, у меня за это отвечает супруг. Как у вас, напишите, девочки, как у вас про еду, то есть есть ли это в этом месте какие-то вопросы? Есть девчонки, которые вообще не готовят, да, и в их семье принято, что это, то есть вот я вспоминаю 3 ребят, где она родилась, и у нее всегда отец занимался этими вопросами, он ездил на базар, покупал продукты, он из этого что-то делал, то есть мама особо не участвовала в этих вопросах. И сегодня она вышла замуж, а у него мама как раз участвовала, ей надо это все делать, для нее это невероятно сложно, невероятно. Понимаете? Кто-то пишет. Угу. Так, эфир. Кто что пишет? Всегда хотела, чтобы мой мужчина готовил. Да, это очень удобно. У меня лично в семье тоже готовил отец, и я вышла замуж и готовлю я. И это вопрос, потому что я не готовлю в таком большом количестве, как готовила, например, его мама, потому что она была по профессии повар, и для нее это было легко, просто и само собой разумеется.
да, что в доме должно быть много еды. Кто жил когда-то с поварами или знает, у кого в друзьях, они, ну, делают это на автомате. Как я на автомате знакомлюсь с людьми и вижу, где у них травмы, где у них что болит, потому что ты не можешь это выключить из себя. Если это твоя профессия, она не выключается. Ты все равно смотришь на людей и видишь, где у них какой есть вопрос, с чем бы им нужно поработать. Точно так и повар, куда бы он ни пришел, он автоматически, ну, что-то режет, что-то делает, чувствует, чего нужно добавить. Да, поэтому, конечно, здесь для меня большой вызов, и это есть вопросом каких-то, например, конфликтов, когда я не хочу готовить или не могу, потому что у меня этим вопросом занимался отец. У меня, например, отец готовил завтраки всю жизнь, и практически, и когда сегодня это нужно делать мне, ну, это была прямо большая сложность, потому что я утром люблю поспать. Да, такая причина конфликтов, причина обид и причина работы, ну, и мне с собой, и ему с собой. Слава богу, с мужьями не было проблем по еде. Да, то есть это... Вот мне сегодня и хотелось вам показать что-то такое неочевидное, что когда вы выходите замуж, например, и нужно смотреть, кто занимался бытом у них в семье, да, это будет все-таки на ваших плечах или на его плечах, и готовы ли вы к этому. И я, например, сегодня задалась целью раздобыть кухарскую книгу мамы моего мужа, чтобы посмотреть, что она такого готовила, чтобы... Знаете, здесь не про угодить, не про сделать ему хорошо, а чтобы улучшить наши взаимоотношения, потому что мы уже 12 лет вместе, и это ежедневная работа. И каждый день я смотрю, что сделать, да, что можно еще сделать хорошего в отношениях. Это похоже для меня на такие маленькие паутинки между нами, да, и каждый день моя задача плести новую такую паутинку, да, что-то, что еще больше усилит нашу соединенность, потому что взаимоотношения в Индии говорят, это когда ты чувствуешь соединенность с этим человеком. И сейчас я чувствую соединенность с вами, например, да, потом я развернусь, буду чувствовать соединенность со своим ребенком, со своим мужем, со своей семьей, с моей домработницей, которая сейчас закрывает вопросы мои, там, моет окна, этого могу не делать я, могу побыть с вами. То есть это всегда про взаимоотношения, про благодарность и про что-то, что мы делаем для друг друга каждый день. И вот эти строения вот этих ниточек, это все-таки женская работа, если вы хотите быть в долгосрочных отношениях, а не на вот этих гормональных. Знаете, у меня есть клиент, он говорит, зачем? Если можно 3 месяца там, или хотя бы год жить на таких сильных гормонах, когда у тебя все включено тело, и ты можешь, тебе все равно, готовит она или не готовит. То есть, в принципе, кроме пройти прогуляться и заняться сексом, и сходить в ресторан, больше ничего сегодня не интересно. То есть это вот этот этап отношений. Когда это заканчивается, ты идешь строить отношения с другим человеком. Ну и в конце концов ты устаешь. Да, если ты хочешь хорошие долгосрочные отношения, которые глубокие, которые есть на разных уровнях, тебе нужно учиться строить. Я всегда готовлю, закупки делаем, иногда вместе, иногда сама. Я пью достаточно воды. Молодец. Молодец. Так, следующее. Бытовые. Ну, бытовые все знают, наверное. Бытовые вопросы, которые возникают. Это тоже и про готовку, и про все-все-все. Но есть какие-то правила. Для меня это когда возникают бытовые конфликты, для меня это первое. Про отсутствие правил в доме. То есть, когда вы начинаете жить вместе, это все имеет смысл говорить. Даже когда вы не начали, а уже какое-то длительное время живете, и вам что-то не нравится, нужно посмотреть, что вам не нравится, да, и это обсудить. Например, у меня принято, что я готовлю, муж складывает посуду в посудомойку. То есть это такое гласное правило, и об этом все знают, и это, ну, если, конечно, он устал, я могу это сделать, или там я могу не приготовить, мы можем что-то заказать, но в целом, да, regularly, да, регулярно, обычно, то есть у нас есть вот такое правило, то есть есть какие-то озвученные правила бытовые, кто закрывает какие вопросы, кто оплачивает счета, потому что, например, на оплате счета у нас тоже я их якобы должна оплачивать я, а потом я их не оплатила, а потом, ну, в общем, есть эти истории, то есть мы заранее говорим, озвучиваем, то есть мы берем на себя какие-то обязательства и даем ему какие-то обязательства, тогда это закрыто, и тогда нету вот этих девчачьих обид, что я все делаю, что я обслуживающий персонал, то есть есть какие-то оговоренные моменты, когда это оговоренное, это похоже на договор, да, я как бывший юрист, бывших юристов не бывает, как и бывших психологов. То есть мы составляем, по сути, устный такой договор или даже письменный, что ты даешь деньги, я делаю закупки. Или, например, мы делаем закупки, или мы как-то, ну, на выходных едем вместе это делать. То есть это все должно быть оговорено. Кто какие вопросы закрывает. Кто закрывает, на самом деле, вопросы с детьми.
Очень много конфликтов есть, когда есть ребенок, кто с ним будет сидеть, а я хочу на маникюр, а я хочу пойти с ребятами выпить пиво. То есть это все нужно обсуждать, оговаривать и, конечно, делать так, чтобы каждому было в отношениях комфортно. Я сегодня говорю не про компромиссы, да, когда вы себя ущемили, и он себя ущемили, и вы терпите в этих отношениях. То есть видно даже мое скукоженное тело. Да, и в таких отношениях, конечно, всю жизнь жить – это себя не любить. То есть в отношениях нужно чувствовать себя расслабленно, и телу, и сознанию, и сердцу, и всему должно быть еще лучше, чем когда я сам. Иначе зачем идти в эти отношения? Если тебе в отношениях хуже, чем когда ты сам, то тогда мы видим этих людей, которые не собираются строить отношения никогда. То есть как в сексе, где-то у меня был отдельный эфир, то есть мы занимаемся сексом только для удовольствия. Точно такие отношения. Если ты в отношениях получаешь еще больше удовольствия, если вам вдвоем еще интереснее, чем тебе одному, тогда имеет смысл в них идти. Да, но для этого надо будет что-то делать, вот эти строить паутинки. Точно так и здесь ты оговариваешь для максимально комфортной жизни эти все условия, чтобы каждому в этих отношениях было приятно, и каждый получал от них прежде всего удовольствие. Потому что большое удовольствие на самом деле скушать вкусную еду. Большое удовольствие вместе пойти прогуляться. Пойдем дальше. Дайте мне какую-то обратную связь. Понятно ли, о чем я говорю, насколько это вас трогает, интересно ли? Есть ли у вас бытовые вопросы? Сталкивались ли вы с этими вопросами? Мойка машин, кто моет машину, кто меняет колеса, кто заправляет машину. То есть эти все вопросы точно так же. Они обычно обсуждаются. Кто занимается уборкой? Анна вот на Фейсбуке пишет, я слежу за коммунальными, я вовремя вношу. Анна вообще хорошая девочка. Все прямо делает, и готовит, и то, и все. Что он делает? Какие вопросы у него? Нету задачи быть хорошей в отношениях, потому что ты все время хорошая, и знаете, как мой сын сказал, если этой девочкой не дружу, я говорю, почему? Она говорит, такая хорошая, что аж тошнит, знаете, ты когда находишься рядом все время с каким-то ангелом, который все время все делает, который какой-то безупречный, но рядом с ним ты чувствуешь себя не очень, то есть нету задачи быть все время хорошей. Хочется, чтобы получать удовольствие просто от этих отношений, чтобы он точно так получал удовольствие. Так, что вы пишете? В процессе жизни обязанности периодически меняются, перераспределяются. Да, это все можно обсуждать. Знаете, в процессе жизни ты пошла на новую работу, у него появился новый проект, у вас родился ребенок. Когда рождается ребенок, кто прошел через этот прекрасный трэш, знает, что все просто, все ваши более ранние договоренности, они идут. То есть это просто в договоре указывается всегда как форс-мажор. Муж зарабатывает, чтобы обеспечить семью. Чудесно. Анна, вы не работаете, да? Ага. То есть мы знаем, что все меняется, ничего нету статично. Итак, возрастные. То есть когда мы встречаем партнера, который намного старше нас или намного младше. Для меня намного это в районе 10 лет. То есть для меня это намного. Что мы здесь видим? Мы видим, что люди, которые такой прямо большой разницы в возрасте, они живут, вырастают на разных песнях, на разной музыке, на разных фильмах, на разных играх. То есть у них есть, кто-то еще был пионером, кто-то уже нет. То есть мы видим, что есть вот этот вопрос, когда у вас разные анекдоты, вы выросли, и вы оба про другое. То есть вот эта разница в возрасте, точно так и наоборот, она совершенно разная. Когда я, например, была бы старше, а муж младше. И я вот когда об этом писала, вспоминала, да, думала, вспоминала пары, которые мы знаем, например, президент Франции, помните, она была его учительницей. И мы видим в этих парах, за счет этого, так как между мужчиной и женщиной в паре есть общее поле, за счет этого мы видим, что тот, кто младше, он становится визуально как будто бы старше, потому что он, пусть не специально, но вникает в что было раньше, да, он вникает в какие-то истории тех людей, которые старше него, да, на поколении. Точно так же и тот в паре, кто находится старше, он визуально кажется более моложе.
Я слышала истории, что это энергетически там все, но для меня это просто вопрос как расстановщика общего поля, что общее поле, соответственно, ресурсы общие. Соответственно, тот, кто старше, он становится моложе, кто моложе, он визуально становится старше. Это такой закон, это так работает. Я не видела, чтобы это было по-другому. Молодые 20-летние жены у 40-летних мужчин, они выглядят как 30-летние. И здесь ничего не сделаешь, потому что они... пусть не специально, но интересуется тем, чем интересуется муж. И это может быть не какие-то интересы, которые крутятся вокруг 20-летней девчонки. Понимаете, о чем я? Кто был в таких отношениях? То есть ты все равно погружаешься в какую-то его жизнь, да, и ты все равно становишься чуть более мудрее, чуть более старше своего возраста. Точно то же самое происходит и с мужчинами. Ценности поговорили. Секс. Да, совместимость сексуальная. Опять-таки, это будет в субботу на фестивале. Сексуальная совместимость очень важна. Меня учили, что на сексе, в принципе, жизнь наша и основывается семейная. Да, что именно в этом месте должно быть все пазлики сойтись. Потому что бы ни происходило дальше в жизни, если у вас сексуально налаженные отношения великолепные, ну, скорее всего, это, ну, то есть есть шансы у этой пары гораздо больше, чем у тех, у кого, ну, так себе. Я, конечно, знаю миллион анекдотов на эту совместимость, так и быть, пока это не фестиваль, расскажу вам, когда семейная пара решила улучшить свою жизнь, и муж предложил жене заняться сексом, как в фильме. Жена, конечно, согласилась. И зайдя в спальню, с ней случился БДСМ, то есть впервые в жизни. И после секса она говорит, наверное, мы с тобой разные фильмы смотрели. Конечно, она не представляла себе БДСМ, она смотрела какие-то другие эротические фильмы. То есть это про совпадение вкусов в сексе, о том, как это все важно, как важно, чтобы здесь была соединенность. Я видела пару, которые разошлись из-за этого, и я работала именно с мужчиной, и спросив, да, что не так, она прекрасна, она красива, она умна, с ней все хорошо, он говорит, очень просто в сексе, и если я нацелен найти себе жену на всю жизнь, то всю жизнь я, с таким сексом заниматься не согласен. И это было как-то для меня, как для женщины, знаете, прямо как женская солидарность, для меня это было грустно и обидно как-то за нее, потому что она такая вся великолепная, то есть здесь не вопрос, что с ней что-то не так, знаете, хотя, возможно, у нее есть свои истории, а здесь в том, что все должно совпасть, то есть тебе в этом месте должно быть классно, соответственно, это можно смотреть сразу, да, только когда у вас случился первый секс, вы смотрите, насколько тебе это подходит. Слава богу, сегодня нас не отдают замуж в 12 лет, когда ты не знаешь, подойдет тебе там что-то или нет, у тебя нету, ты можешь все попробовать, все узнать и решить для себя, что тебе действительно нравится, а что нет. И если где-то есть какие-то вопросы, с ними тоже точно так же можно работать. То есть бывает, что какие-то сексуальные вопросы в паре возникают через какой-то длительный период. И тогда сегодня есть сексологи, да, то есть я не предлагаю ставить крест, сегодня есть сексологи, сегодня есть терапевты, сегодня есть секс, это всегда психосоматика, это что у меня происходит с телом, когда я захожу в секс. И что происходит у него с телом, да, и здесь имеет смысл быть в контакте, опять-таки, с самим собой, и работать с этой темой. У нас вообще, на самом деле, заканчивается время. Мы поговорили сегодня о камнях преткновения в отношениях религиозных, да, я вот прямо считаю, религиозные, культурные, пищевые, сексуальные, финансовые, бытовые, ценностные и возрастные, то есть 8 всего. 8. Может быть, вы вспомните какие-то ссоры, которые у вас были на пустом месте, как казалось бы. Мне хочется сказать о 9, пока у нас есть еще небольшое время. 9 это про терапевтические вопросы. Это когда с нами что-то происходит в паре, такое, что с нами происходило в детстве. Например, когда нам тяжело, он не приходит на помощь, или не приносит продукты, или разворачивается, или уходит, или кричит, или еще что-то. То есть это какие-то вопросы, которые мы всегда, где я всегда, когда приходишь с этим запросом на консультацию, спрашиваю, а где с тобой это было в детстве, да, любой вопрос нормального психоаналитика, и ты встречаешь, что это вообще не про этого мужчину, это про папу, маму, учительницу в школе, брата, сестру и так далее. Мужчины на самом деле очень уязвимы здесь тоже в отношениях, и они тоже приходят работать с этим вопросом.
хоть и меньше, нежели женщины. Но то есть мы оставляем большой кусок такой, да, камни преткновения, это наши личные травмы, которые ретравматизируются, когда мы вступаем в эти отношения, потому что, находясь в паре, мы все время друг другу что-то зеркалим, что-то показываем и обязательно бьем туда, где болит. Такая у нас задача. И если ты себя где-то не любишь, он тебе обязательно об этом сообщит. Каким образом? Если ты сама себе не даришь подарки, если ты сама себе не даришь цветы, то он какое-то время будет тебе это делать, а потом будет умывать руки, как здесь Ира писала. То есть он потом говорит, ну, пожалуй, хватит. Если я себе дарю раз в неделю шикарный букет цветов, то, в принципе, дарит мне шикарный букет цветов мой муж или не дарит, мое отношение к нему не меняется. То есть он дарит, когда он хочет, но у меня нету к нему претензий, что он перестал мне дарить за 12 лет. Я уже давным-давно прошла миллион тренингов, ну, прежде всего, у Дианы Щербанской, не устаю ее рекламировать, да, которая учила делать себе подарки самостоятельно, а не ждать подачки. И она всегда рассказывала пример про красивую собачку, которой хочется что-то дать, которой хочется что-то погладить, что-то ей сделать прекрасного, чтобы иметь доступ к этой красивой шерстке, ну, к этому красивому такому малышу. Что-то. Да, есть связь. Да, хочется к нему прикоснуться и что-то дать. И есть собачка несчастная, грязная, у которой колтухи, которой ты даешь кусочек колбаски просто потому, что чтобы она не сдохла, это будет подачка. Да, я здесь предлагаю, ну, чтобы не было у вас со стороны мужчины подачек в виде цветов или в виде подарков или каких-то поглаживаний. То есть нужно уметь это делать себе самостоятельно. То есть нужно все свои вопросы, если вы знаете, что у вас есть какие-то травмы, что к вам плохо относилась мама, папа, что вас били, лупили, насиловали, то есть имеет смысл с этим поработать до взаимоотношений. Потому что если у вас есть эти травмы, мужчина гарантированно вам все покажет. Он гарантированно будет груб, он гарантированно будет кричать, то есть с ним все равно, ну, что-то будет происходить, и он будет это делать не специально. То есть если вы проработаете у себя эти все истории, во-первых, есть шанс встретить совершенно другого мужчину или, ну, научиться с ним взаимодействовать с тем, который есть по-другому. То есть нужно проработать эти все истории у себя до того, как это случилось, или в процессе, но все же. Потом мне говорят, что когда идешь в психоанализ, отношения разрушаются. Конечно, если ты в детстве жил с тираном и пошел жить с тираном, и наконец-то ты научился, понял, что с тираном тебе плохо, и ты вышел из этих взаимоотношений. После психоанализа, да, отношения, которые тебя душили, давили, ущемляли, делали тебя несчастной, они разрушаются. Или ты научаешься в этих же взаимоотношениях быть счастливой, или ты разворачиваешься и идешь в другие отношения, искать лучшего счастья. То есть от этого никто не исцелен, да, Ирочка, если ты здесь еще, и другие девчонки. То есть я не предлагаю дарить самой себе бриллианты, но какие-то браслетики, ну, какие-то вопросы, которые ты можешь закрыть себе самостоятельно, даже своими небольшими деньгами, купить себе помаду хорошую или еще что-то, то есть не надо ждать этого от мужчины, что он сейчас придет, начнет тебе покупать продукты, начнет все тебе делать. То есть он кто тебе тогда в этом всем, когда он тебе это все делает? Ну, тебе или папа, или мама. А он хочет точно так же быть партнером, он не хочет быть все время, ну, продай. Я где-то писала пост, но так его и не публиковала. То есть тот вопрос, с которым приходят мужчины на консультацию, что их постоянно используют. То есть что их все время воспринимают как банкомат плюс вибратор. То есть они все время должны быть как дай. Ну и никого это никогда не устраивает. Это не про... ну, то есть такие отношения не устраивают мужчину, в том числе. Ему гораздо интереснее быть женщиной, которая видит в нем партнера, а не папу с мамой. Я дарю себе путешествие. Молодец. Вопрос не в подарках. Я покупаю себе. А в чем тогда вопрос? Если ты себе покупаешь, тогда зачем ты ждешь от него? Надо понимать, кому дарят подарки. Да? Подарки дарят всегда на девочку, на легкую, ну, когда ты лупаешь глазками, когда ты рада, восторжена. То есть кому мы дарим подарки? Мы дарим подарки всегда как внутреннему ребенку. То есть это же не плата за секс, тогда это проституция, да, это же плата за вот этот восторженный взгляд. И я, например, в своей жизни очень много подарков получала от мужчин, даже, ну, скажем так, с которыми у меня не было отношений. И это всегда, ну, я знаю, что это всегда проходило на эту музность, на девочку. И я не жду. А в чем вопрос? Что он перестал, да? Что он устал быть папой просто, вот и все, я так это вижу. Может быть, если ты придешь на консультацию, у тебя будет что-то по-другому, но пока что я вижу так. Девчонки, я предлагаю заканчивать.
Да, не ждать счастья от кого-то, правда. Дайте мне обратную связь, что сегодня было ценного. Для меня это очень важно. И жду вас всех в субботу, это уже очень близко. Пару слов еще хочу сказать, что эта неделя считается у астрологов одной из самых лучших, самых удачных, начать какое-то что-то новое для начинаний, для новых проектов, для инвестиций, для покупок, для инвестиций в себя, поэтому здорово. Я поздравляю тех, кто пошел какой-то личный коучинг или на групповые программы, кто сейчас будет присоединяться к фестивалю, сможет поработать с собой. Лучшие дни сейчас считаются для этого. Предлагаю поработать. Так. Приятно было вас увидеть и услышать. Спасибо. Спасибо. Напишите, что было ценное. Ну, знаете, как я обычно говорю, чтобы вы что-то еще запомнили, да, что самое важное было для себя. Ирочка, приходи с этой ответственностью. Какая-то странная тема у тебя. Следующий эфир будет у меня во вторник. Да, помимо этого фестиваля, о котором я говорю, где будет тема сексуальности, будет еще в следующий вторник. И так каждый вторник в 12 часов приходите на мои эфиры. До встречи!